Всем доброго денечка, дорогие друзья. Сегодня речь пойдет о одной неисправности на вот таком вот автомобильчике под названием Mercedes V204. Я так немножко посмотрел, поискал в интернете, в ютубе, на драйве, но ничего подходящего не нашел. Очень многих беспокоит эта проблема. Вдруг ни с того ни с сего начинает стучать подвеска передняя. И главное, по ровной дороге, по кочкам небольшим, без проблем. Но при переезде маленького бордюрчика или там какого-то рельсов или не знаю чего, вдруг появляется бешеный стук. Стук, как будто большим молотком снизу кто-то сильно стучит и как будто там все отвалилось. Вот я искал информацию на эту тему, но ничего не нашел. Многие перебирают весь передок. Все тяги, все рычаги, стойки, амортизаторы и стабилизаторы. Это большое выбрасывание денег. И тут вдруг нечаянно открылась эта тема. И я это нашел. Поэтому хотел бы с вами тоже поделиться. Если вам будет интересно и мое видео что-то вам поможет, буду очень рад. Так что поставьте лайк. Это меня вынудило открыть YouTube канал и просто поделиться, помочь людям. Вот, большое спасибо вам скажу. Как я вам уже говорил, это касается 204-х и, по-моему, 212-х. Я сильно не обращал внимания. Вот сейчас я вам покажу, в чем большая проблема. Купил кучу запчастей, искал много. Нигде ничего не болтается. Машинка 2011 года. Пробег не маленький, 226 тысяч или что-то такое. Вот, нигде ничего не болтается, но как только рельсы или что-нибудь похожее, все ужасно. Ездил даже на станцию обслуживания, у которых плита, которая болтает весь вниз. Тут посмотри, ничего не найдем. На техосмотре ничего не найдем. С товарищем лазили. Станцию специально еще поехал. Ничего не найдем. Ну и потом вдруг нашел. Купил стойки, купил опорные подшипники. Слава богу, до них дело не дошло. Я вам сейчас покажу их. И потом перейду дальше к очень интересное и простое решение. Копеечное решение всех этих проблем. Сейчас покажу вам дальше. Вот как я вам уже говорил, купил стойки. Не одну, вторая тоже лежит в гараже, просто не стал доставать. Абсолютно новые. Монро, вот они, если сами как видите. Новенькие абсолютно, да? Стоили тоже кучу денег. Но просто этот стук так достал, что я уже был готов все купить. И купил. Ну, слава богу, они не понадобились, теперь будут лежать. И также вот подшипничек опорный. Все это хотел менять. Но, слава богу, не пришлось. Также вот получил посылочку. Закупаюсь на Автодуке. Это никакая не реклама, просто у ребят можно поэкономить деньги. Вот купил наконечник новенький. Беру только хорошие вещи. Ну, говорят, Лем Федор очень хороший. Я тоже ими очень доволен. Вот номерок. Это правый наконечник рулевой тяги, если кому надо. Вот здесь вот, если кто-то ближе посмотрит, если видно, здесь выбита Инна. Это фирма, которая поставляет на конвейер. Но это стойка от Monro. У нее тоже здесь номерок, если интересно. Вот, также пришли колодочки новые. Brembo. Ну, Brembo такой вариант. Неплохой, но не так, чтобы очень. Я раньше сидел на ATE. Но после этого я почему-то ушел с ATE. Потому что на большой скорости, после больших торможений, почему-то начинают они бить. Вот. И остался как-то на Brembo. Вопрос в том, что все это производится в Китае. Хороший бренд, все хорошее, но все производится в Китае. Дальше взял натяжной подшипник, натяжитель на 651 мотор. Также фильтр масляный и колодочки задние. Вот. Покажу сейчас еще кое-что. Ребятки, как обещал, покажу еще кое-что. Ну, в общем, пока занимаюсь этим важным делом, которое сейчас вам покажу. Показываю, что меняю тоже передние тормоза. Тоже сидел на ATE.
Феби. Вот они лежат. Снял. Могу даже показать, что это Феби. Прошли они совсем немного. Вот здесь Феби. Вот не фокусируется камера почему-то. Вот. В общем, прошли они совсем немного. Если вы знаете, да знаете, конечно, что на всех дисках тормозных стоит минимальная толщина. Вот здесь она указана минимально 22,4 мм. Мои, значит, 24. Но они почему-то бьют. Решил я заменить. Как сказать, АТЕ была всегда у меня в моде. Никакой рекламы, не хочу ничего. Просто жизненный опыт немножко. Конечно, найдутся ребята, которые обхают, но каждого мнение свое, да? Все производится в Китае. Все абсолютно. И вдруг я решил пересесть на чисто немецкого производителя. Попробовать. Циммерман. Почему чисто отечественный? О, чисто отечественный, что за слова такие? Почему он немецкий? Да потому что именно эта фирма, она еще существует, и она производит, вот ее адрес. Я немножко знаю немецкий, немножко бывал в Германии, знаю, что это такое. Стоит ее адрес. Самый настоящий. И никаких дел про Китай. Также я в Википедии почитал. То есть эти тормоза еще производятся в Германии пока. Вот попробуем его. Их здесь тоже указано данные все их. И также минимальная толщина. Также 22,4. Ну, посмотрим, что они запоют. Вот. В общем, так красиво все выглядит. А колодочки у меня Brembo. Я уже говорил. Теперь перехожу к этой детальке. С чего-то видео и начиналось. Сейчас я вам немножко покажу. Извините. Вот это очень важный атрибут. Если вы видите нижний рычаг. Освещение почему-то у нас не работает. О, заработало. Сейчас лучше, извините. Вот этот нижний рычаг вы видите, да? С этой стороны он стоит новый. Здесь вы видите сайлентблок. Замечательно все, все прекрасно. Эти тормоза, кстати, буду менять. Вот вся эта проблема вот в этом сайлентблоке. Сейчас скажете, ты что, прикалываешься? Если он целый, не порванный. Да. Можно перевернуть все, стойки, выбросить кучу денег, заменить все рычаги, перебрать все, что можно, если вам это нравится. Но я вам открою сейчас маленький секрет. Секундочку, идем дальше. Вот это левая сторона. Вот этот рычаг снят сейчас. Вот здесь я уже начал менять с этой стороны тормоза, все такое. И вот в руках я держу этот рычажок. Вот. Сейчас я выйду на улицу, покажу вам все, расскажу конкретно, где проблема. Ребятки, продолжим. Вот он, этот рычажок. Нижний передний рычаг с Мерседеса V204. На 212, по-моему, такая же система. Вот этот злосчастный сайлентблок. В общем, я вам только что справа показывал новый рычаг от фирмы Лемфелда. Он мне обошелся 120 евро. 120 евро. Оригинальный на Мерседесе стоит 196. Но это была глупость, просто мне нужно быстро, я купил и все. Дело было так, на подвеске все прекрасно, все, ничего не стучит. И вдруг в один день начинает тарахтеть, как я уже говорил, как будто молотком кто-то снизу. Или сейчас колесо отвалится. Оказывается, вот этот сайлентблок вдруг, это по-русски называется сайлентблок, я немножко не умею немецкий. По-немецки называется гидролага. Гидро, сами слышите, гидро, жидкость. Лага, подшипник. По-немецки у них подшипник качения, подшипник скользения, лага называется. Вот это гидролага. И вот когда я это только прочитал, мне стало все ясно. Потому что после того, как начало стучать справа, тот новый рычаг, что я вам показывал, вдруг я здесь увидел масляное все. Почему? Думаю, под капотом все сухо, под крылом сухо, двигатель сухой, все сухой. Откуда масло? После того, как нашел информацию гидролага, мне стало ясно, что здесь в этом сайлентблоке находится масло.
Как только масло вытекает, начинается бешеный стук. Потому что вот эта таль стучит об наружную вещь. Это не говорит, что он так далеко уходит и достает сюда. Вот я вам показываю старый, разобранный. Вчера я перепрессовал. Вот, я вам уже объяснил, что новый рычаг справа я поменял целиком. Проходит 2 недели, на машине 225 тысяч. Вдруг слева начинается то же самое. Ужас. Заглядываю под машину, потек масло. Но я уже знал систему. Вчера купил сайлентблоки Лемфеля. Показываем коробочку. Вот ее данные, если интересно кому. Копеечная деталь, стоит порядка 15-20 евро. В пересчете на русский быстро нам посчитать. И все это дело перепрессовывается. И вот старый я вам взял и разобрал. Смотрите. Видите? Вот в эти две полости, вот здесь, находится масло. Здесь и здесь. И как только вот здесь резинка становится неплотная, или с другой стороны, вытекает масло. И вот эта часть металлическая, и здесь начинает стучать по корпусу, то есть по рычагу. Ужасный бешеный стук. Меняется очень легко. Выпрессовывается, новый запрессовывается. Видите? Все. Потому что после 220 тысяч рычаг еще как новый. Оригинально еще все стоит. Как новый абсолютно. Вот видите? Оригинальная таль. Номер. Еще Мерседес. Вот 11 год. Извините, что вверх ногами. Я не специалист. Просто очень хотелось поделиться с вами. Еще раз показываю. Проблема в этой копеечной детали. То есть все мои новые стойки, подшипники, рычаги и все, что я перебрал, все было напрасно. Так что удачи вам, ребят. В общем, вот такие вот дела, ребята. Видите? Самый настоящий сайлентблок. Но для меня это было тоже интересно, что внутри с маслом. Гидролагер. Гидравлический сайлентблок. Целый, все. Масло выбежало. Дела кончились. В общем, если вам понравилось, буду очень рад, что кому-то чем-то помог. Экономить ваши деньги, выбрасывание денег. Всего хорошего. Надеюсь, до следующих встреч. Спасибо.